Что делать, если ваша ручка КПП уже очень сильно разболталась, да и звуки крайне неприятные? Я сейчас покажу, как решить эту проблему. Ну а ты поставь лайк и не забудь подписаться. Снимаем кожух, поднимаем. Вот такую картину наблюдаем. Бардачок мы открываем, хомуты мы забираем, между собой мы их скрепляем, механизм мы заряжаем, хорошенько обжимаем, четко в паз мы попадаем, все излишки отстригаем, механизмы смажем смазкой. Смазка это непростая, смазка это литьевая, астрохимом называют. Все обратно собираем и про люфт мы забываем.